я вчера, позавчера я получил информацию, что там циркулирует. И практически 90% того, что циркулирует про Одессу, просто наглая ложь. Ведется, какие-то лоббистские компании были наняты, и они просто нагло лоббируют ложь для того, чтобы э, забрать у Одессы и отдать Киеву. Я готов на самом деле очень много всего уступать Киеву, потому что еще раз говорю, считаю, может быть, Киев... Э, для, как крайней моей жизни самым лучшим городом. Но я думаю, что каждый кивлянин, который мыслит в государство, понимает, что есть такие вещи, которые Киев должен давать, отдавать в Одессе. Все спекуляции на, по поводу того, что мол, мол, у Одессы нет опыта, мол, в Одессе неспокойно. Я считаю абсолютно правильно, Михаил Николаевич говорит о том, что это м, фальсификации, манипуляции не совсем красивые, не спортивные. Я вам приведу пример. Я был главой самоуправления Пилиси. Мы начали реформы на в Грузии с Тбилиси. Все в Пилисской по имени. Постоянно при первой возможности все отдавало бату. Почему? Потому что мы думали, что не только один город должен быть центральным. В маленькой Грузии должно быть еще минимум два города, которые, а тем более в Украине Южная Пальмира. Э, то есть Даша Пальмира и э, Одесса, которая реально южная столица Украины, должна таковой стать. А чтобы встать, как минимум, нужно э, не отвлекать внимание от того, что происходит. Одесса э, мирный город. Одесса обеспечивает безопасность на протяжении последних трех лет достаточно стабильно. И у нас все для, есть здесь для того, чтобы провести Евровидение. Ни один город в Украине за последний год не имел столько позитивной рекламы в мире, что и Одесса. Мы над этим постарались. Надо, я сейчас отправляю Евровидение в все на штате. Или они статьи не читают, или они просто вообще уже э, некоторые из них просто попали под влияние лоббистских интересов ни одно место в Украине исторически не получало столько рекламы не имеет такого большого бренда как Одесса Одесса реально мировой бренд Украины Украина должна быть заинтересована раскрутке этого мирового бренда потому что это легко сделать при проведении конкурса в Евровидении каждый город их шесть презентовали общественности международной общественности культурной общественности в том числе украинской Орг, членам оргкомитета свои презентации. Презентация Одессы была признана лучше. Поэтому на первом этапе из шести городов было отобрано три города. Сегодня, насколько нам известно, осталось два города, Киев и, и Одесса. Если, не дай бог, не будет принятие решения в сторону Одессы, а потом будет опубликовано, будет стыдно. Потому что э, там как небо и земля. Разница приложений. Э, мы даем гарантии того, что в Одессе в Одессе пройдет Евровидение на самом высоком уровне. И мы в состоянии это обеспечить, так как обеспечивали до сегодняшнего дня мир и спокойствие в Одессе. И мы рассчитываем на понимание, в том числе центрально украинское медиа, почему мы это хотим. Это не какая-то местечковость. В первую очередь мы исходим из государственных интересов, из интересов Украины и, конечно, из интересов каждого ее гражданина, в том числе как жителей этого потрясающего, абсолютно уникального города. Все, что зависело от нас мы все выполняем и выполнили практически. Осталась политическая воля, которую мы ждем.